по-прежнему пешком. А вид-то потрясающий кругом. Овраг. Там где-то должен быть Извер, речка. Вот нам дорога туда. Камера, перенастройся. Вот так, отлично. Идем. Наклон-то хороший, я вот стараюсь соблюсти этот наклон на видео. Вот смотрите, на одном уровне показываю. Такой вот наклон. Вон. Напарник мой уже ушел. Очень место замечательное, красивое, конечно. Потрясающее. Ой, воздух-то какой. Ой, какая красота. Воздух-то вообще замечательный. Во, мы до речки дошли. Просто умопомрачительное место. Вот такой вот спуск. Там речка. Скорее всего. Так что нам дальше не пойти. Смотри, не затони там. Зачетнейшее место, конечно. Я здесь не был еще раньше. Очень мне нравится место пока что. И идти не так далеко. Кручина. Как думаешь, речка или нет? А? Вряд ли, не похоже. Нету устья деревьев, как-то так. Пойти дальше прогуляться. Дошли до речки. Нашли такие. Сейчас сфотографирую вас. Сзади какое-то болото. Скорее всего. Видели чью-то нору с двумя отверстиями для дыхания. Ветер все равно будет. По идее, надо как-то все равно тент какой-то сзади натягивать, чтобы. А нам сегодня повезло. Есть 5 ягодок шиповника. Забыл слово. Вот. Вот такое место. Излучина Извера. Я думаю, это Извер. Туда вот уходит. О, лед отломился. Да не, так. Вот туда он идет, потом там вдоль леса и вон туда все. А там болота какие-то, где мы прошли только что. Чаек готовится. Ну еще не готовится даже, конечно. Еще только для него костерок готовится. Из одной сухой ветки, засохшей от ели, и из упавшей какой-то то ли ольхи, то ли ивы какой-то непонятной. Но запах был очень приятный. И
кажется, ольха какая-нибудь. Ну хотя я не уверен. Такие елочки. О. Поиски кружки. Костерок наш догорает. Там вон чай уже с 5 ягодками шиповничка и 2 пакетиками принцессы Гиты. На улице сумеречнет. Потихонечку. Дымок от костра. О, кружка найдена. Будем пить по-человечески, да? Да. А можно было и по-простому попить даже. Ну, из кружки удобнее, конечно. Уборка. Что-то у нас опять потухло. Пошел костерок. О! Дымок. Чаек попили. Отличный чаек получился, по 3 кружечки. Костер затухает. Такой костер, это если только спать сейчас со спальником. Все, сейчас мы его тут закидаем немножко, чтобы он уже, ну он и так не разгорится, но все равно закидаем. А вдруг потом еще сюда придем. Вот это разроем и можно использовать в качестве подстилки под костер. На улице смеркается. Камера не передает цвет. Ну и ладно. Что теперь? Скоро будет экшн камера у меня. Будем пробовать с ней. Всем пока. Много следов зайчих. А вот там вот огромная гора, в которую нам надо будет подняться. И какой клок мха висит. Классно выглядит. Ой, ничего. Какой высокий. В общем, не получилось у нас там пройти. Мы в какое-то болото залезли. Под сапогами вода зачавкала. Я начал по пояс почти, он тут провалился в снег. А внизу вода. Какая-нибудь болотина, трясина, неизвестно что тут. Я тут не был. Идем обратно в сторону леса. И будем вот там вот по лесу пробираться. Уже темнее. Тут прямо сейчас иду, и у меня трещит под ногами. Лед, он, видимо, ушел вниз. Вода-то ушла вниз. А лед остался. И глубоко там вот по пояс почти что проваливаешься. В снег или в жижу, это непонятно во что. В общем, идем обратно. Сейчас где-нибудь тут будем сворачивать налево. Не зря тут видно, что это болото. По кочкам. В общем, обходим мы все это дело. Думаю, уже закончится видео. А вон даже, смотрите, видно. Вот, видите? Вот она. Там вода коричневая. Болото попали. Какое-то топкое. Там-то вообще проваливается. Конкретно. Вот. Алексей там уже он новую тропу бьет. Ходим по-прежнему пешком. Вот такие дела. Такие у нас прогулки бывают. Это тем, кто со мной иной раз ко мне в гости хочет приехать, нужно быть готовым к этим прогулкам. Ой, потому что в любом случае сюда куда-нибудь поведу кого-нибудь. Но я, конечно, не пойду в такие места, где вот как сейчас, сам не знаю, куда иду. Но как бы походом надо быть готовым. А иначе дома просто так сидеть нет. Зачем это надо? Ну и да, и дома надо иметь в виду, что если кто-то едет в гости, то нужно вот чем-то немножко помогать в доме.
Может покушать, по кулинарии там поготовить. У меня вода рукомойник простой. Туалет, удобство на улице в 20 метрах. Что еще сказать? В деревне ночью темнота, вечером после 6 уже. Никуда это не пойдешь, то есть там ничего не видно, темно. Ну вот. То есть такие условия. Мы опять похожи к болоту в каком-то вышли. Надо было правее, наверное, идти. Давай берем правее. Вот прямо по этому, по лесу, вот тут вот и туда, и дальше прямо по лесу идем. Давай я вперед зайду. Опа. Здесь-то хоть воды нету? Да тут это... Есть ведь, да? А? Есть же вода опять. Да. Вода? Да, коричневая. Обратно идем. А, опять вода сраная. Извиняюсь за выражение. Уже надо домой просто двигать. Я вот не знаю, может вообще по следам обратно вернуться. Вот давай здесь перейдем, мы же там шли. Давай будем пробовать. Хотя бы где не проваливаемся, вот надо идти вот так вот. А то это... Вот здесь вот хоть березы растут, так здесь хоть как-то поприличнее на вид. А там-то прямо это... Сразу же начинаешь ниже колен там проваливаться. И внизу-то чувствуешь мягко-мягко так там. И коричневое все. Жидкостью заполняется. Опасно шлендать по таким местам. Вот здесь это получше. Примерное направление нам туда идти. Вот мы зашли почти в лес. Здесь идти стало проще гораздо. Сумеречнее, сильнее все. Следы заячьи периодически попадаются. Извиняюсь, что камера тут дергается периодически. Но надо смотреть, куда встаешь. Вот мы опять к какому-то болотцу вышли. Вот оно опять болото. Не знаю, видно, не видно, оно все в таких холмиках. Нам надо тихонько его перейти. И вот там вот густой лес большой, высокий. Нам в него. Там должен пойти подъем после леса. Мы как-то шли-то с тобой. Получается, там вот долго вдоль речки шли. Просто мы в длину много прошли. Вдоль реки. А выйти-то должно гораздо проще быть, ближе. Ну, следы опять чьи-то. Ой, проваливаюсь. Ну, вот это я не знаю, чьи следы. На лисьи вроде как не похоже. Вот рядышком видно вот эти вот следы. Это заячьи. А вот это я не знаю, чьи следы. Может и лисьи. Просто как-то это крупновато и глубоковато для лисы. Насчет волков я не уверен. Опять же. Ну хотя вот в этой стороне волки бывают. Сколько я слышал вот в этих краях. Вот, ну как говорится, волков боятся, в лес не ходить. Вот здесь-то точно болото. Вот оно прямо видно, вот это болото все. Хотя вроде и деревья кругом есть, а все равно болото. Ага. Ну мы сейчас вот тихонечко все-таки близко к деревьям будем идти. И мы должны дойти. Здесь хоть нет вот этого вот чавканья под ногами. Чмоканье, чавканье. Вот здесь что-то я встал на что-то мокрое. Красная береза. Ну вот там уже все, вот там гора. Она видна нам в ту сторону. Двигаем. Алексей Николаевич прет как танк. Забыл про все.
сапогах Йети. Видео оказалось сегодня длиннее, чем предполагалось. Из-за того, что мы попали в болото. Пришлось кругаля давать. А тайга кругом красивая. Очень красивая. Вон какая березина красная. Высокая. Темнеет. Прямо так. Там все трещит что-то в кустах, в деревьях. О, этот снег валится. Давай, двигай. Оцените размах деревьев. Вон человек идет, Алексей, среднего роста. И вон они, ели, наши красавицы. О, какие красивые. Здесь и обычные ели есть, и сибирские ели. А вообще дело происходит на границе среднего и северного Урала. Часто спрашивают, где это я нахожусь. Ну вот тайга замечательная, красивая очень. И когда мне говорят, почему я не переселился, например, на Алтай, я уже сейчас четко знаю, потому что я люблю вот такую тайгу, вот такой лес. Он суровый, уральский такой. Сразу же сказы Бажова вспоминается. Ладно, двигать надо. Не утонул там? Ой, да, жаль, вот не передается все в камеру. Вот это вот мощь природы. Вот это вот все. Оно все крупное такое, большое. Ты такой маленький идешь. И идешь тихонько, и идешь. Ой, вот. И иногда вот так вот проваливаешься по колено. У нас снега еще нынче мало, я считаю. Хотя он рано выпал, 6 октября, но снега-то мало. Ой, опять провалился куда-то. О, какое-то круглое такое место прикольное. Где-то шумит самолет. Мы откуда-то вот оттуда пришли. Там речка. Двигаем, Алексей. Уже почти подошел куда нужно. Вот камера сейчас не показывает этого. А вообще интересно. Вот высота. Ну вот, наверное, да, видно. Нет, не видно. Нет, видно. Сейчас покажу. Пальцем попробую. Вот. Вот смотрите, вот человек идет, вот он маленький. Вот ели. Подъем там огромный. И вот. Вот он, конец подъема. То есть тут очень такая, чуть ли не отвесная гора. Мы сейчас по ней полезем. Куда деваться? Ой, ну летом-то я сюда, наверное, не сунусь. Тут явно болото конкретное. Но это очень полезно. Я здесь никогда не был, в этом куске леса. Поэтому, как бы, надо было здесь побывать, узнать, что к чему. Вот наши следы. Мы пришли оттуда, с той стороны. Идем мы вон туда, в сумеречный лес. Темнеет быстро. Что, декабрь? Как-никак. 6 декабря сегодня. О, какая ель. Сколько сухих веток на ней. Темно уже. Темно, камера уже плохо передает цвета. Темнеет. Ну, я думаю, мы как раз к самой темноте доберемся уже до деревни. Ой, до тех мест, где уже деревни рядом, по крайней мере. Опа!
Вот тут еще прямо ты не пройдешь. Валежник кругом густющий. Ладно, двигаем наискось. Вот это я иду как бы ровно камеру держу, то есть я очень такой склон сильный тут. Вот приходится еще такие петли делать, петлять. Только что эти вот я прошел, вот, обошел вот эту елку и там он прошел. Потому что больше тут не пройти, тут все вот валежником каким-то глухим таким завалено. Всем, кто боится, что я тут пропаду, должен сказать, что мы относительно недалеко от цивилизации. Совсем недалеко даже. Хотя, как бы, ну, я бывал в таких местах, что вот рядом практически тут и можно заблудиться конкретно. Ходить, бродить. Так. Вон Алексей. Уже плохо видно, вон трещит. Черный ползет в гору. Вон какая гора. Вот я так вижу. А вот так, это я если запрокину голову. Вон оттуда мы пришли с болот. Ладно, дальше двигаем. А вообще я уже вижу, конечно, мы как бы, ну не вижу цивилизацию, но я знаю, где мы находимся сейчас. Благодаря вот этой горе. Тут потеряться негде вообще на самом деле. Ну, потеряться вообще всегда можно где-то. Если ты не знаешь, если у тебя карты в голове нет. Я всегда, когда иду в лес в какой-то местности, я всегда смотрю внимательно карты. Ну какой выворотень. О, какой. Ночью его увидишь, так пугаешься. Вообще какое-то сказочное место, если честно. Вот эти вот выворотни кругом такие стоят. Вон какая, видите, какая высота. Мы забрались. Вон там внизу, вон там внизу только. Вон где-то вон там, вон вдалеке. Дорожка наша была. И вот этих выворотней здесь много. И они все так сказочно выглядят. А ели-то здесь какие опять. Смотрите. Не видно, да? Вот моя рука. Вон ель. Ее тут много. Вон живицы на елях много. Уже не видно ничего, темно, да? Сейчас я выключать уже буду. Потому что на самом деле чуть темно, посмотри. Вон очередные выворотни начались. Вон какие страшные. Ну я рад. Очень обалденно. Вообще классная прогулка. Я узнал места. Я еще сюда летом схожу. Проверю, но скорее всего здесь болото. Скорее всего здесь мне не пройти летом будет. Все. Там цветают уже где-то поляны. Места уже знакомые пошли. Снимать не буду. Вот смотрите, как классно. Ну как классно, а? Такие две, смотрите. Завихрюжины. Вот тут завихряется и тут. Вон как кругами. Обалденно. Всем еще раз пока. Увидимся. Это был Вадим, канал Лесные Тропы.